Перемоги миру традиційно звичайно, улюбленим глядачам, а цієї програми цього літнього вечора, спекотного, такого, який змушує замислитися над цінністю прохолоди, свіжості, чистоти повітря. Ми хочемо цього побажати. Бо, власне, будемо говорити про наших тутешніх запорізьких помічників цьому. Чистому і свіжому повітрю. Будемо говорити про дерева, які є в Запоріжжі. І це в нашій сьогоднішній програмі Я і це дерево. Ми навіть візьмемо більше і почнемо з більшого. Ми скажемо не просто про дерева, ми скажемо про сади. Ба більше ми скажемо про сади наших дітей. Тобто про ті дерева, про те зелене господарство і зелене багатство, яке ми залишимо. Для наших дітей і про це ми будемо говорити в студії. І у нас є для цього привід, в тому числі не дуже приємний, але і приємний. Власне, оце зараз і будемо комбінувати разом із гостею. Яку я дуже радо вітаю в нашій студії. Вдячна, що ви прийшли. Наталя Пушкарьова власне представляє фонд сади наших дітей. Я не могла не взяти це в. Вітальне слово, тому що дуже цікава назва. Хоча йдеться ще, ну, ви представляєте громадську організацію джерело Землі. так, Пані Наталю, спасибі вам, що ви тут. Власне, ви цю тему, яку ми зараз будемо піднімати, загострили і сказали, що є проблема. Проблема є, її намагаються не помічати, бо нібито що таке дерева. Але давайте все-таки про те, що таке дерева, що для вас дерева? І чому це для вас, ну я не скажу, що важливіше за людей. але очень важливо для людей, может не за людей, а для людей. Для людей, да. И это очень как бы такая тема, мне кажется, важная для всех. И во-первых, даже потому, что наш город занесен в такие очень неприятные списки мест в которых много аллергий, в которых много всяких вот таких вот моментов, да неприятных, там щитовидная железа, туберкулез, упомянем его тоже, потому что деревья здесь играют очень не последнюю роль, ага. астма и все это как бы последствия в принципе нашего климата и еще и несбалансированной почвы, ага. потому что нельзя говорить о деревьях не начиная не с почвы. Грунты. Да, да, почва это очень важно, и почва это даже э, первое, вот из чего я начинаю свою работу, из чего uh -huh. строится работа, например, моя с питомником. Я начинаю с почвы, мне нужно выяснить ее химический состав, потому что то, что у нас идет в сельском хозяйстве, uh -huh. да, они учитывают только три химических фактора, uh -huh. химических элементов, которые способствуют росту и наращиванию плодов. Но когда растет растение для того чтобы синтезировать те вещества которые кидрить, которые, ага. которые да не только плод, а и минеральное наполнение плода ага, когда ага. мы смотрим например и там идет список витаминов, которые содержатся в этом плоде оно должно там содержаться Ясно. но на какой почве ага. если у нас в почве например нет фосфора, нет цинка, нет серы, нет селена и, и нема недостатня. Э, ну, как бы э, это надо смотреть ага, уже по ага. самим почвам, э, смотря, что там накапливается. Пахота она очень сильно уменьшает все эти дела. Даже ага. не она не уменьшает, она Зумевает, э, э, даже не так, она э, делает так, что все эти вещества они как схлопываются, они ага. в, они помещаются в кокон и они становятся нерастворимыми. Потому что для того, чтобы они были растворимы, им нужны определенные условия. там должны быть микроорганизмы и так называемая микориза. Ага. Это грибки. У нас их там около трех миллиардов штаммов, которые помогают это все как бы перерабатывать. И они уже делают супчик. Для, ага, для растений, того, да, ага. которые потом развиваются. Вот, например, у дуба, у него корневая система так устроена, что когда садится маленький дубочек, он сразу же потихоньку начинает вокруг своих корней наращивать микоризу. У него своя микориза. Потому, если даже посадить дуб, например, вот у нас есть акаци балка с акацией, да, ага. как там акация, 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 и посадить туда дуб, Дуб потихоньку взрослея, он распространяет свои корни вокруг, он, подтягивает, ага. он подтягивает воду, ага. и плюс, и за счет того, что у него образуется своя микориза, под ним начинают расти грибы, которые туда никто не садил, ага, ага. и таким способом он меняет э, почву и меняет способность почвы давать питательные вещества, поэтому если есть возможность посадить дуб у себя на участке, как бы если он большой, садите и садите рядом еще и всякие плодовые, те же самые кустарники, те же самые груши, яблони. Они будут помогать всем да, взрослым, и создавать он... такое Да, такое да. да и он еще и вот этими вот своими дубильными веществами, как говорят, дуб дубильные а вещества, да, а вот эти вот такие, Извините. они противогрибковые. Он ещё и лечит землю. Ух ты. Большой дуб, у которого, ну, хотя бы он метров уже 15-20 в высоту, у него корневая система расходится на 25 м вокруг. Вот радиус 25 м он э, охватывает, и туда вот идут все вот эти вот питательные вещества. Мы с вами тільки тому ж джерело землі, называется ваша громадська організація про землю, а більше ми хотіли про повітря і більше хотіли про те, що ці наші листочки, які мені здається з червня, а то й з травня вже стають липкими і брудними. Такое впечатление, что они фильтруют это наше Повітря, яке є it's в Запоріжжі, it's it's і, it's і it's дуже страждають, прям видно на них які вони фільтри неозброєним оком. It's От про це поговорити. It's it's yeah. Яка у нас зараз ситуація? Хто цим займається переймається it's на рівні міста? Наскільки ці люди свідомі, того, що у нас це окрема Ну no, сказати, що как би, ну все одно в, в організаціях, які зараз всіми цими речами, все одно працюють там, там роблять професіонали, якби uh -huh. все це зрозуміло. Не спорю абсолютно я вообще самоучка uh -huh. все что я приобрела в своей жизни это как бы ну уже у меня так империчным шляхом да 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 с... я, да? я где-то что-то услышала сложила <свят> сделала свои выводы просто дело в том что нужно понимать какое растение где садится для нашего климата например и для нашей загазованности липа не подходит вообще у липы э, о, нет э, вот этого вот покрытия, можно посмотреть на некоторые листочки, они как махровые такие uh -huh, сверху. Uh -huh. И туда садятся вот эти вот, Частки, э, э, uh -huh. да, вот эти вот тяжелые всякие вещества. И тогда оно просто дождем смывается, и uh -huh. все, он как накопитель служит. У липы этого нет. Оно забивает устица и липа не дышит. Поэтому она по-быстренькому отсвелась. И посмотрите, что сейчас происходит с липами на проспекте. Uh -huh. У них уже сохнет лист. Почему? Он задохнулся. Від нашего поветря. Да, сюда нужно садить более газоустойчивые. Вот тоже вопрос, да, почему там тополя, тополя сейчас ругают тополя. Бо пух. Так, угу. Все хорошо, как бы, да, там пух. Но почему появился пух? Потому что эти тополя слишком сильно и резко обрезали. Раньше была культура, и в советских учебниках это описано, э, что нужно э, распространять только мужскую особь тополя мы говорим про черный тополь. Uh, да, да, Я да. ж белый тополь и симони, да, ну там... uh, да, да, ну пирамидальный. Біл... Да, Белый в не имеет пуха, так. Да, угу, да, так. да. И вот. А черный имеет пух. Да, и вот раньше распространяли. Он очень хорошо черенкуется с одной веточки, это все высаживалось. Специально брали мужскую особь, как племенную, так сказать, от него черенковали. Но если потом очень резко сделать ему обрезку то что сейчас у нас делают у нас берут на высоте 4 метров просто его чик да, да. потому что он видите ли слишком высокий угу. как бы и он начинает пушить он становится женской особью это такой процесс это да это процесс самозащиты ага. у него идет получается э, да, шоковый угу. период угу. и ему и он понимает что да что сейчас если я не начну как бы Множитися? воспроизводиться да. да то от меня вообще ничего не ага. останется Поэтому в этом заключается очень большая ошибка. И вообще... Э, чем... была страшна, какие-то пуха. А в следующем будет еще больше, потому что порезали и те, которые еще не трогали. Вообще дерево по-хорошему, -по оно... Чем становится больше, тем больше оно способно на себя брать газов, э, вот этих вот всяких выхлопов. То есть старость дерева, это не, ну, не шкода, а наоборот, это зрелище? Опять Коли же, смотря какие деревья. Например, если дуб, то вот есть даже в Беловежской пуще 600-летние дубы, которые до сих пор растут. Они не старятся. Дуб начинает стариться после 1000, а то и 1200 лет. Это да, это жизнь дуба. Если у тополя это 80 лет, как бы там где-то вот так вот, и то это он просто останавливается в росте, но еще не умирает. Ага. Ну опять же факторы, опять же факторы. Если он один, вот почему тоже говорят, у нас вымерзли деревья? Они не вымерзли, их выдуло холодным ветром. Точно так же, как мы сужим белье. Uh -huh. Мы вынесли зимой, повесили белье, казалось бы холод, просто вода замерзла в белье, да, но за счет того, что есть ветер, uh -huh. он просто выдувает. И у дерева происходит то же самое. У него, получается, замерзает э, сок, uh -huh. начинается ветер, и его просто выдувает и высушивает. И мы весной видим сухие, сухие. деревья. Uh -huh. вот, вот этот фактор. У uh -huh. нас еще, э, вот сейчас все там борются акация, акация, на самом деле акация относится к самым лучшим для нашего города деревьям. Почему? Потому что акация даже когда не цветет, uh -huh. она вырабатывает фитонциды, она вырабатывает антибактериальные вещества в воздух. И додает их. ведь в период цветение. просто. Просто. Просто, uh -huh. да. И еще меня вот очень поразило, я как-то вот даже зимой на правом была, я не помню, это был там чуть ли не декабрь ну, уже как бы и заморозки, и все. Смотрю, зеленые листья стоят. Думаю, это что за деревья? Сзади смотрю, ну, акация, как бы, я вижу издалека, что это акация. Действительно, подхожу, с зелеными листьями стоит акация. Вот, и если от этих э, деревьев брать семена, как бы, то начнут появляться именно вот такая вот, так сказать, раса, да, которая ага. нашей наши зимы способна... Да, да такая, которая ага. наши зимы способна переносить с листвой и не сбрасывая их. Вообще у нас очень много растений способны ну вот чем я занимаюсь, uh -huh. да, вот вернемся к садам. К садам детей, да. Почему uh -huh. сады и, а, и, и, чему, и, детей, и да. почему детей? И почему детей? Да. наших, разумеется. Да. Ну э, дело в том, что я долгое время жила в Полтавской области, это совсем другой климат, совсем другая зелень, совсем другая земля, совсем другой вкус плодов, овощей uh -huh. всего. Это настолько сбалансированная почва, и, собственно говоря, я только там начала понимать те знания, которые я получала еще раньше. Я с 20 лет начала интересоваться всяким там органическое земледелие, пермакультура, э, всякие вот эти вот более гармоничные угу, угу. такие угу. способы, так сказать, взаимодействия с природой, да, с природой, да, с вот этим вот всем. Чтобы не нищити, а в гармонии Да, иснувати, да это так они... просто. Ну, Люди о, даже о, не понимают, насколько это просто. И вот потом, когда я сюда приехала, ну, там, в силу обстоятельств мне пришлось это сделать, у меня квартира, моя мама живет на Бабурке, 17-й микрорайон. Казалось бы, да, у Прекрасно, нас, да. Да, у нас за, за окном балка. Да. Ну, как бы, вроде хорошо, но все остальное это что? Это пустыри, это огромные пустыри, которые там гектарами просто измеряются И в гроза, этих дворах. Да? Ну да, в принципе, ну амброзия тоже. Тут вот нельзя говорить, что амброзия, амброзия. Амброзия, вот она как переводится название. Амброзия это нектар Ам -да. жизни. Да. Ее сюда специально завезли для того, чтобы лечить очень серьезные заболевания. Но из-за а того, что неправильная настала, почва, да? угу. э, у людей идет активная чистка организма. И она выглядит как аллергия. Угу. У нас идет просто из-за того, что много тяжелых металлов, мы их вдыхаем, они у нас садятся и попадают в печень. То это вымывание, но это такой да, стрессовый, жахливый да, способ. Да. Вы да, против того, да. чтобы вырубать амброзию? Ее можно заместить просто-напросто. Но не так же просто ее заместить, она же очень стойка до... Побольше, дело в том, что каждый, каждое растение символизирует, как дает сигнал, какая почва, на которой она uh -huh, растет. Uh -huh. Вот в чем дело. И ты же она так таких размеров, это про прошло. Это guess? просто ей подходит эта почва. Uh -huh. Вот эта вот глина тяжелая, ей подходит. Все. Если э, есть способы быстро изменить эту ситуацию, и там начнут расти сами совсем другие травы. Вот то же самое, знаете, когда паханный, ой, этот не паханный лук, uh -huh. очень давно выпасной, я за этим просто наблюдала лично. Uh -huh. Uh -huh. У нас был лук, напротив, на котором пасли коров, я не знаю, лет, наверное, 60. Ну, uh -huh. соответственно, там было свое разнотравье, вот этот вот цветущий, пахнущий, там oh, очень да. много Семь всего летает. Да, да, uh -huh. да. И когда его перепахали, передисковали, первое, что там появилось? ну oh, oh, oh. oh, Там появилась щерица. Щерица, да. Yeah. Uh -huh. И появилась be, лебеда. Actually? да. Почему? Они там лежали, uh -huh. у них просто не было подходящих условий. И их забывала иная растительность, которая была лучше э да, и Там просто росли э другие травы, которым более подходили эти условия. Ага. Когда сделали вот это вот перемешивание, эти травы уже не могут там расти. Могут расти те, которые первые, они как спасатели земли. Ага. Их задача накрыть землю, чтобы земля не стояла голая. Пр да. Вот это самое, вот как мы сдираем, да? Ага. Это... И Да, и нам первое, первое начинает сразу же вырастать какая-то такая корочка для того, чтобы это закрыть, пока мисс восстановится кожа. Uh -huh. Вот это то же самое, вот эти вот первые сорняки. Ну, я навіть, не... по амброзии мы делали несколько программ, еще до конца липня она не шкодлива, вона почне... свою страшну діяльність в серпні навіть в кінці серпня і йшлося про те що треба якомога більше очистити від неї бо вона ж множиться з надзвичайно вона мультиплікується з надзвичайною силою і вона несеться своїми і у нас концентрація цих пилка її в повітрі надзвичайно висока і це дуже коли, страшно кададакада коли, коли розмишляла от, над тим як ваше устроїть систему <говорить> э Брупы а... изменения да, да. в нашем Ситуация. городе, в том числе климата, загазованности, э сделать профилактические зоны для детей, где они могут играть и, и Не бояться. Там, и, и там, где они играют, они получают иммунитет. Потому что ребенок почему он тащит в рот, обувь там и все остальное? Потому что в земле находится его микрофлора, на всю жизнь, в земле в сбалансированной земле, где есть все эти живые микроорганизмы. Он вот это вот облизал, наелся ага. этой земли. Все, он насытил свою микрофлору на всю жизнь. У него будет нормально функционировать кишечник. Это, нормально, нормальный грунт был. Вот, мы говорим про вот, наупаки. Вот да. именно я, я вот почему тоже сады наших детей. Да, во-первых, я хочу э, работать в школах. Я уже ходила, проводила эти зеленые открытые уроки. Если э, как бы кто-то из родителей захочет это сделать, пожалуйста, свяжитесь со мной, найдите меня в соцсетях или или еще как нибудь, в общем, найдите меня, и мы с удовольствием проведем этот урок. Я прихожу. Я показываю, какие растения у нас могут расти, как могут выглядеть наши парки, и потом мы с детками в горшочке сажаем семена. Ага. И они забирают их домой и там уже смотрят, как они растут. Как бы, если детям уже будет очень интересно, можно сделать прям питомники при школах. Ага. Э, вот э, тоже. Ну, опять же, я я фактически одна в этом участвую, поэтому очень бы хотелось, чтобы люди, люди, да, люди, как бы тем, которым это откликнется, пожалуйста, найдите меня мне нужны помощники. Если в каждом районе у нас будет активная группа, которая будет помогать своим детям и обучать их и участвовать в этом, дети очень любят садить деревья. Для них это ну просто это это, это, не, это непередаваемое ощущение. Вот я даже смотрела что там происходит за рубежом, как они это все делают и у нас в том числе дети просто в восторге вот знаете, ребенок, как, как есть такое, я увидела картинку, ребенок никогда не запомнит яркий день просмотра телевизора. Ага. Ну, ну так, так, треба в природі, дайте їм, але да. дайте, чекайте. Це ж має бути узгоджено, якщо ми говоримо про посадку дерев, а не квітів в горщиках у себе вдома. То це територія міста, то це вже простор міста. Нас пускають в парки, хіба нам можна ну, навіть пришкільна територія, вона чия власність? Чи там можна таке робити? Ну наскільки це має бути узгоджено з містом? Наскільки це можна робити самостійно, наскільки ми в цьому сенсі аматорській можемо діяти? Mm, ви знаєте, якщо ми не почнемо це робити, то це не буде робити ніхто. Да. Але ви самі сказали про те, який ґрунт, наскільки це важливо. Як ну, посадити дерево, а як змінити ґрунт? Чи мається на увазі посадити і у такий спосіб змінити? В такий можна змінити. І можна ще, ну от, наприклад, почему ж я говорю тоже, у мене база питомника это угу. в принципі, робота з землею. І я вот угу. сейчас хочу вийти на більш, так сказать. большие объемы, более профессиональный питомник. И сразу же первое, это я беру пробы земли и насыщаю полностью минералами. Потом, когда это дерево из этого питомника угу, с комом земли угу. пересаживается в другую землю, оно, соответственно, начинает ага, работать. Ага. Оно ее, так сказать, заражает здоровьем. Так, ага. И уже, соответственно, таким способом можно тоже это все дело восстановить. Плюс еще под это дерево сеется специальная смесь почвопокровных трав, которые там бобовые, азотфиксирующие, фитонцидные, в общем-то, лекарства. Это все высевается, и это тоже очень здорово работает на почву. А потом раз и идет кислотный дождь. И какая-то часть все равно останется. Потом эти кислотные дожди просто уйдут в историю, и никто уже про них даже вспоминает ну, не будет. все, но требуется Все начинается того, что... с растений. Вот, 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 вот. Это просто все, как бы говорят, что это. Да То, не может быть, да, что да, все так просто. Что там что там такие Это все элементарно. И у нас вот тоже такой вопрос, тоже, почему и, и фонд, и сады, и наших детей. да угу. Фонд, потому что там много видов деятельности. Сады наших детей, это потому что для наших детей и с нашими детьми. Я хочу сделать парки, которые эстетические и функциональные, скажем так. Угу. Во-первых, очень много пустырей, на которых можно сделать семейные парки вот с такими вот зонами для детей, чтобы, например, зашли, даже если это будет платно, 2 гривны заплатили, там. Картели uh -huh. карусели, все это как бы все нормально. Но ну, это это должен быть заинтересован в этом или какой-то человек с деньгами. А СББ, ну, то да, да. Тот, может да работать, тут, ну. тут, тут, может быть, я же говорю. Властный, да, э, вот такие ну uh -huh. да, чтобы кто-то за этим всем. Хотя бы, чтобы эти деньги шли, чтобы как бы э, саму площадку оформлял город uh -huh. или фонд да uh -huh. за счет пожертвований людей uh -huh. и с их помощью. Потому что если местное население не участвует, то ему. То вы будете Не Неинтересно, да. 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 ты будешь Чтобы текст, хотя бы тот человек, который там убирает и который это дело охраняет, ну, пока мы у нас там что-то да. не щелкнет, не изменится ситуация, пока мы следующее поколение не вырастет с привычкой к этому. Да. И да. все. И на этом как бы не надо будет потом уже ничего там сверх... сверхсекретного да. придумывать, да. Все очень просто. Просто вот в вот період, щоб хотя б там, я ж говорю, там прийшли, наприклад, 2 гривні заплатили, и все, и гуляют, і все, йдіть гуляють, сколько їм там блізять, і оздоровлюються і оздоровлюються, звісно. Ми маємо вже закінчувати, а ми не підняли ту гостру тему, яка нас власне сьогодні да, зібрала. Да, да. Давайте про цей сигнал, який ви отримали, і про оздоровлюватися заняття спорту. Ми говоримо про те, що легкоатлетичний манеж, який колись був. У Запоріжсталі, це був такий соціальний uh -huh. об'єкт, соціальне підприємництво. Тепер проданий у нього новий власник, і там зараз відбувається вирубка дерев, буде відбуватися вирубка дерев, yeah. бо там yeah. зараз відбувається ремонт yeah. дуже швидкими темпами. Yeah. І там будуть займатися спортом, так. Але що там з що ви знаєте про цю ситуацію і що там? Как можно зарадить, че уже ничего не можно сделать? Ну, как вот я вижу ситуацию, конечно, да. Там получается будет реконструкция идет на всю вот эту вот территорию, аж до самых дорожек, поэтому те деревья, которые там есть, они уберутся. И мне бы очень хотелось, чтобы а что там, там поле что там? Там липы растут, ага. там ели есть, ага. там есть каштаны. Прикусы, но... как бы, uh -huh. ну вот и такие вот, да. Ну в принципе, я просто мне бы очень хотелось, чтобы с этого с этого момента из вот этого вот объекта началось новое время отношения к деревьям в нашем городе, к крупным деревьям. Я не говорю там про поросль, хотя поросль это саженцы начнем с этого ага. поросли это саженцы и очень глупо когда вырубать. просто ага. заходят на какой-то заросший участок и просто его равняют. как я вижу ага. э, должна быть служба служба которая подготавливает участок к будущей застройке и с этой службой нужно согласовывать ага. где что будет например если в центре будет большое здание но потом планируется высадка деревьев вокруг Чом зачем взять, их да? вырубать? давайте мы эти деревья специальной машиной эта машина не секретная разработка это не такой уж и феномен это там не космический корабль она есть и насколько есть, я, в, запорожье? Э, в запорожье я не вижу таких ага, прецедентов ага. пересадки поэтому я не вижу эту а в это, Украине там, в украине есть когда эта машина приезжает и вместе с комом земли специальными такими как щупами она вытаскивает дерево ага. и пересаживает на другое место. Це дерева якого віку? Про який вік дерева ми говоримо? Ну, насколько я видела, ці машини можуть пересадити єль, Ну, в залежності від формату автомобіля. Взагалі там є шестиметрові, пересаджують, Я видела 15 метрові. Я видела видео, где пересаджують столітній дуб. Ого. Столетний дуб. Но не у нас это не у нас в Украине. Это не у нас. Но принаймні нем такая техника. Уже такая техника есть. Ну и пересадживают, и он не страждает. В Европе это вообще норма. Ага. У них очень сильно высокие экологические нормы, поэтому они трясутся за каждое дерево. Потому что одно дерево – это воздух для семьи из четырех человек. Это важная информация. Одна, один час работы автомобиля бензинового сжигает… Э, тот воздух, который два дерева вы сделали за год. Поэтому вы представляете, как, насколько нам важны большие деревья? Именно большие, потому что чем больше дерева, тем оно больше способно через себя вот это вот пропустить. Маленькие деревья на это не способны, они борются. Ага, Особенно, когда сначала угу. все вырубается, ага. а потом они садятся. Но им треба еще роки для того, чтобы набрать Во-первых, им, им надо еще выжить в эти годы, особенно ага. первые годы. Тут, как ну, не все так просто. З деревами. на жаль, ми зараз завершуємо, але цю тему ми підняли не просто так. Це зараз відбувається тут і зараз. Будемо це пильнувати. Я вас запрошую, будемо в знаку запитання піднімати і покличемо ще для дискусії людей. Наскільки відчувають, розуміють і готові щось змінювати. Поки ще можна щось змінити. І мені сподобалось започаткувати інший формат взаємин. Спасибі вам, спасибі всім, хто був з нами, і сподіваюся, ви будете небайдужими до цієї теми і до наших дерев. Хай щастить.